Всем привет! Сегодня мы сыграем в Метель. Это хоррор-игра. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Это предыстория, получается. Ребят, вот вам не А это надоело? реклама. Это реклама казино. Мне Я надоело. нашел крутое приложение. Твоя реклама. Так, очнулись мы в какой-то университете, я так понимаю. Заперто. Отмычка. Ова. Нужно выбираться отсюда. Какая-то игра не очень знакомая. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел. В дальнюю часть дома я выбрался из клетки и начал осматривать комнату. В пытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения я обнаружил потайной вход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль: север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Что бы он мог означать? Мне нужно попасть туда. Электронный замок, вот он. Нет электричества. Ага. Вот она что. Нужна изолента. 7.
Лампочка. Ключ. Но здесь нужен этот. Штука, которая крутится. Молоток не подойдет? Нет. А отмычка? Нет. Ага. А что делает эта веревка? Я что-то слышал. Так. Ага, нужна изолента. Изоленты нету. Упала оба. Пожарный шкаф, ключ за стеклом, огнетушитель. Разбить стекло, взять ключ, откройте шкаф с ключом, возьмите огнетушитель. Веревка. Но тут уже кто-то А, вот ключ. Черт! Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Эта веревка не могла упасть сама. Что? Не надо, мужик, не надо, не надо. Все ясно. Вот ты предательская, а. Бля, ты предательская, а. Ключ. От чего мне нужен ключ этот? Ключ от... Цифры, кстати, 1, 3, 7. От чего ключ? Ключ огнетушителя. Откройте шкаф ключом, возьмите огнетушитель, выдерните чеку и что-то еще. Ну, я так понимаю, мне ключ не нужен этот был. Тут пусто. Тут тоже. Мне нужно, походу, собрать кирку. Ну как? Мне бы изоленту взять, чтобы смотать. Где-нибудь найти эту изоленту и... А сейчас есть электричество? Нет электричества. А у меня нет тут ничего. Ладно, продолжим тогда в следующей серии.
Всем спасибо за просмотр, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Всем адьос.